Житомирські депутати проголосували за внесення змін до програми розвитку міського електротранспорту на 2016-2018 роки. Ці зміни передбачають виділення коштів із міської казни на купівлю одразу сотні нових автобусів із низькою підлогою. Щоправда, на 2017 рік передбачена купівля усього 20 одиниць громадського транспорту. Ми обозначили ціль 100 автобусів. Почему 20 автобусов? Потому что в этом году реально из своего бюджета мы можем, посчитали, можем профинансировать только 20. Если поставщики по результатам проведенных тендеров предложат нам поставку 100 автобусов под, тендер, под кредитные или лизинговые программы, мы будем рассматривать и тогда вносить изменения в программу и закупать 100 автобусов сразу. Но сейчас... Честно говоря, мы не готовы к тому, организационно даже к закупке 100 автобусов. Необходимо подготовить площадку. 100 автобусов – это примерно 220 водителей по нормам. Нам необходимо подготовить водителей, обучить людей, научиться работать с этими автобусами. Поэтому 20 автобусов – это уже то количество, которое позволяет уже заявить о том, что мы выходим на этот рынок и обеспечить часть микрорайонов, которые не связаны коммунальным транспортом, обеспечить коммунальным транспортом. С другой стороны, у нас есть время для того, чтобы научиться работать в новом сегменте, в котором мы еще не работали. Мэр Жутумара міська влада ставить перед собой задание стать и монополистом на рынке перевозок. Для нас это цель. Сможем ли мы организационно, сможем ли мы финансово, это уже другой вопрос. Но мы должны ставить цели и идти к этой цели. Я надеюсь на такой результат. У нас есть еще другие партнеры. Мы, в мае будет рассматриваться наша заявка по Европейскому инвестиционному банку на финансирование, на получение кредита. Там полтора или два процента годовых на 22, по-моему, года под электротранспорт. И мы планируем закупать новые троллейбусы. И мы подали заявку на Европейский банк реконструкции и развития на закупку новых троллейбусов. Поэтому за несколько лет абсолютно по силам вийти действительно з новим комунальним транспортом на этот рынок і как ви говорите, там создать монополію на этом рынке. Мер Житомира розповідає: очікувати на поставку 20 нових комунальних автобусів можна вже восени 2017 тисячі В першу чергу вони мають забезпечити зв'язок з усіма мікрорайонами міста, у яких немає доступу до комунального транспорту.